Залив, як высох. Ты что там эти киришечки маленькие? Ну, ну что, вода. Ужас. А, а не то, что будет. Капец. Тому что будет, наши буды, буды пройти можно себе пойти сегодня спокойно в село. В прошлом уроке вон оттуда вода начиналась. А сейчас она начинается вон аж там. Можно походить на живки пособирать. Ракушки эти. Может, кстати, воблеры потерял, чешешь. можно будет уже ходить, если вода не прибавится. Красота. Не описываем. Да, пошло, может быть, всего-то побольше, чем там. На рыбу ходят с рыбой. вообще, если вот бы там был воздух, бы, а по берегу пошел. Ну, в каком году? а тут не можно было перейти, а тут а есть проход. Ай. леска, вот. скоро рыба вылаклась. туда, две тут. Ну, то есть появлялись какие понятно, да? кабаны то тут. Капец. Просто капец. Буду бы я в ботинках, я бы там бы походил бы трошки. Не хочу. После отсюда ехать ходу идти не хочет. оля, вода. Блин, а можно было сюда пойти и прийти? Ну сон там походы тоже. Ладно, сейчас мы так сделаем. Трошки другим путем самое Раньше была тут вода. Вот. метра два воды Миним. Нет, минимум, А я все интересовался. Вот вот, глубина тут глубина. Где глубина? Так воняет. речка высыхает. Здоровая речка и высыхает. Вон, струмочек ты че. Здесь все была вода. Вот бутылку привязывал. Неизвестно для чего. Он все в мушлях. Маленький мушль. Говно не фактируется. Что-то что-то кто-то копал. Можно, кстати, походы что сейчас пошукать. Металлы искать там. У меня его нема, но я знаю кого есть, но все равно я до нього не піду. Ужас, просто ужас. Вся шкала у ракушках. Такая вонь стоит. Ужас. два рыбака два рыбака камень закинул резинка свои Конечно, крышку нема Потому что... Ладно, если что, мы заберем. Прям сейчас. шишка тут валяется. Вот и копая, а лопатой что-то что ищет. Как говорится, кто ищет, тот всегда найдет. Тут щось коли була вода, що то діло. Ну, як на мене, метр чотири глибини було. Облір. Вообще хочется, чтобы у Кронерти вода. Ну, не речка высохла полностью. А это залив. Короче, что, что мы найдем, то будем себе собирать. Вот видите, вода была, да? Там можно было раковину собирать. А сейчас можно там ничего не собирать. Их там нема. А зато купались колись. А, нет, вон с той скалы купались. Я думал, тут речка есть, а тут речки нема. Речки ничего нема, вон еще и веревка. Наживка была Можно было бы рыб пополовать. В этом году, знаете, вот, словите на ту рыбалку. понятное дело, что я, если я пойду туда, то я загружу. Там. Бутылка. Еще одна бутылка. Ну, почему нельзя ходить боссом в воду? Потому что может быть сюрприз. Мазафака. потом вырежем. Мама тоже подъедет. Ужас, просто ужас. Почему она так близко все снимает? Уже не знаю, так было. Чего Мы там еще мушля есть Мы можем есть посты, Но я не хочу туда лист, Ой, Потому что там Банка Два рыбака Всего лишь Всю речку Гриза наконец сейчас можно собирать и только этот чистый дно там это все подряд и кому интересно подойти это Днестр, дно Днестра. Да и девается вся вода. Это питание надо задавать экологам. Я не эколог. Ужас. Просто тьма тьмущая. Ракушек. Сейчас пострадают. Будем вообще прикольно. О, я еще хочу попасть на ту сторону. Потом в Борезе походить. Ножки. Вообще верёвки. Бутылки, веревки. Пакеты. Все тут. Вот, вот тут купалась. С скалы прыгала. Вон там. Уже не варик. потому что? Сейчас купаться можно только. Не ну, знаю, куда съехать, там плавать. Помидорка. здесь кто-то потерял. Бутылка, опять стекло. Кто то пришел? Что такое? Я даже леска. Цена леска. Леска. запутал. А тут еще что не шел, и обрезал. Баночка. Бутылочка. Чайник даже есть. Мы его достанем. Заметим наоборот. будет чудесно. Я дух Вон там много воды. Рыбки прыгают. Да-да, конечно. Прыгают там и рыбки. шутики не прыгай Oh my God. Так, Да, я на 20 минут поснимаю. Видно, уже типа начинается глубина. Можно было бы. Тоже никто не знает. Да. И шо? Никуда. Еще в селе есть два озера.

Опа. Браконьерская пиня, Леска. Вот и сеска. Fuck. Так, все. Я заканчиваю съемку. Потому что... Ну, надо за воды. А, я еще потом пойду снимаю с той стороны и, и все. Потом смонтирую и выложу на YouTube. Если что, подписывайтесь на канал, Там будет, конечно, пока одно видео, одно единственное. И все.